Всем привет! Продолжаем собирать поддубовики. Вот я вам, как и обещал, прошло три дня. Опять вышли на охоту. Вот наша помощница бегает. Жуль, отойди. Собираем вот такие прекрасные грибы. Видим стайку краповых поддубовиков. Вот мы с другом Александром прогулялись. Буквально за часик мы собирали вот таких прекрасных грибов тут есть и краповый поддубовик, обыкновенный поддубовик, есть козлята, вот такие красивые. Вот, вот это где-то за час мы насобирали таких прекрасных молодых грибов. Напоминаю, чем моложе, тем лучше, тем они вкуснее. Когда они старые, они горчат, не такие вкусные. Вот мы подошли специально, остановились. Вот такими стайками. Они растут. Собирайте. Кушайте на здоровье. Заходите в дубовую рощу. Находите открытые поляны, чтобы проходил свет. И собирайте такие прекрасные грибы. Всем спасибо за внимание. Смотрите видео. Подписывайтесь на канал. До свидания.